Всем привет, меня зовут Мария, я работаю менеджером по продажам, сейчас нахожусь в декретном отпуске. Я давно мечтала о камине. С детства всегда считала, что камин – это что-то уютное, атмосферное. Сейчас с мужем мы живем в квартире, где невозможно поставить традиционный камин. Помимо установки камина традиционного, есть еще много других проблем. В первую очередь это безопасность. Мы выбрали паровой камин из-за ребенка. В паровом камине нет открытого огня, запаха, и он ничего не выделяет. И очень красиво. Конечно, нам нужна была красивая и эстетичная вещь в гостиную, и поэтому она классно вписалась. Паровой камин очень прост в управлении. Можно управлять огнем, высотой и звуком. Нравится, что паровой камин можно подключить к умному дому. Можно настроить камин, чтобы он сам включался вечером, когда мы приходим домой. Я очень довольна своим паровым камином от сибирского завода. Действительно классная вещь и рекомендую всем его к приобретению.